Обращение. Украинская общественность в лице ниже указанных организаций, инициатив и физических лиц расценивает исчезновение добровольца Надежды Савченко, кинорежиссера Олега Сенцова, антифашиста общественного активиста Александра Кольченко, фотографа Геннадия Афанасьева, историка Алексея Черния, территории Украины, дальнейшего их появления в качестве обвиняемых в тяжких преступлениях на территории Российской Федерации как прямое доказательство сотрудничества с террористическими группировками на востоке Украины, так и на оккупированной территории автономной Республики Крым. Мы также выступаем против политических преследований и злоупотребления правом. Как сотрудникам, так сотрудниками ФМС были задержаны и другие граждане Украины на территории России. Юнист Ярослав Яричевский, студент Юрия Яценко, студента Юрия Яценко, а также журналист... Евгений Гарков, освещавший дело Надежды Савченко. Данные граждане Украины пересекли границу между Украиной и Российской Федерацией согласно действующему законодательству обоих стран. При этом ФМС уже впоследствии по недуманным причинам нашла в их пребывании на территории Российской Федерации нарушения. Несмотря на решение суда о выдворении граждан Украины с территории Российской Федерации Ярослава Ярчевского и Юрия Туцент, и Евгения Аркова продолжают находиться на территории Российской Федерации. Мы знаем, что ко всем задержанным применяются пытки, методы психологического давления. Также ограничен доступ украинских дипломатов к украинским гражданам, что является грубым нарушением Российской Федерации универсальных норм международного права в сфере соблюдения прав и свобод человека, международно-правовых обязательств в соответствии с Венской конвенцией о консульских отношениях 1963 года и положений консульской конвенции между Украиной и Российской Федерацией 1994 года. В частности, согласно статье 13 указанной конвенции, компетентные органы государства пребывания должны безотлагательно, не позднее, чем через 4 дня с момента задержания, обеспечить реализацию права консульского должностного лица посетить гражданина своего государства, в том числе для оказания ему необходимой правовой помощи. Нас уже давно не удивляет то, что Российская Федерация по сути ставит под вопрос общеевропейские ценности, ценности прав человека стабилизировать ситуацию как в отдельных странах Евросоюза, так и в Европе в целом. Российская Федерация не заинтересована в стабильности в Европе. Российская Федерация нужна слабая Европа. Тем не менее, для Украины это новая ситуация, когда страна Святой Украины, когда страна святой Украины была общая история, фактически стала не только препятствовать европейскому выбору Украины, но и начала финансировать террористов и выступать их способников. Российская Федерация при помощи террористов похищает граждан Украины. Мы, как участники акции, требуем от уполномоченных государственных органов первое – освобождение всех заложников граждан Украины, находящихся в плену у Российской Федерации. Второе – немедленно допустить консульских сотрудников к украинским гражданам, находящихся в заложниках. Третье – мы требуем немедленного расследования похищения Надежды Савченко и наказания виновных. Четвертое. Мы требуем немедленного расследования вывоза с оккупированной территории Автономной Республики Крым граждан Украины Олега Сенцова, Александра Кольченко, Геннадия Афанасьева, Алексея Черния в нарушение Женевской конвенции. Пятое. Мы требуем немедленного возвращения на территорию Украины Ярослава Ярочевского, Юрия Яценко и Евгения Агаркова, которые незаконно, вопреки решению суда о выдворении, продолжают оставаться на территории Российской Федерации. Час мав розпочатися у Воронежі суд над Надією Савченко. Наш такий громадський рух це об'єднання декілька громадських організацій, які небайдуже ставляться до проблеми викрадення українців і перешкоджання їх волі. Надія Савченка є одним із таких ну, символів. Того, що зараз Росія отримує наших людей у себе заграти. Тому саме сьогодні ми вирішили прийти, підтримати цю мужну людину. Але наші вимоги стосуються не тільки Надії Савченко, вони стосуються тих людей, які раніше опинилися у полоні. Це Кримчани, це Олег Олексій... Сень. Цинцов, так вибачте, це львів'яни, яких теж затримали і вже мали б депортувати в Україну, оскільки є рішення російського саме суду. Але з якихось невідомих причин вони утримуються на території Росії. Також ще сумна звістка. Вчора до них додався журналіст, ваш колега з плюсів Агарко. Тому наша вимога звільнити цих людей. Принаймні, стосовно кримчан, щоб це було хоча б справедливе розслідування і справедливий суд. Мене звуть Лісовський Гліб, громадська організація Автодозор.